приветствую на своем канале все о кроликах и не только. Сегодня я хотел поговорить на такую распространенную тему, как ушной клещ у кроликов. В данном видео я расскажу вам, как определить на ранней стадии ушного клеща и, соответственно, его лечение. Как же попадает в наше хозяйство эта зараза ушной клещ? Все банально просто. Самый распространенный вариант — это покупка кролика с чужого хозяйства без предварительного тщательного осмотра. Следующий вариант — это одежда, это ваши руки. Также вы побывали в чужом хозяйстве, либо также в ветаптеке какой-то там, еще где-то, и на вашей одежде этот клещ также может зацепиться и вместе с вами прийти в ваше хозяйство. А вы на радостях бежите, не переодеваясь, не помыв предварительно руки, бежите в свое хозяйство, ну и, соответственно, вся зараза попадает в ваше хозяйство. Также ушной клещ может попасть с обычным сеном, либо соломой. Как же нам определить ушного клеща на ранней стадии, чтобы не получилось так, что впоследствии, когда вы смотрите кролика, до самых кончиков у вас ухо съедено этим ушным клещом? Не доводите до такого состояния, смотрите кроликов чаще, хотя бы раз в месяц. Если у вас большое поголовье, раз в 2 месяца, да, если у вас маленькое поголовье, чем чаще вы будете смотреть, тем больше вы обезопасите себя. Потому что жалко, смотрю картинки, да, фотографии, некоторые люди вылаживают, ухо вообще полностью вот так вот, таким наростом этого клеща, аж плакать хочется. Запомните одну простую истину: мы в ответе за тех, кого мы приручили. Не доводите до такого состояния бедного кролика, потому что чем дольше мы его не будем лечить, тем, соответственно, ушной клещ проникает вглубь, до самого, так сказать, мозга, ну и, соответственно, кролика просто придется убрать и все. Как же нам распознать ушного клеща? Самые главные признаки — это беспокойство кролика. Он ведет себя не так, как всегда. Когда вы ходите кролика кормить ежедневно, вы открываете клетку, кролик на радостях бежит к вам, что вы ему насыпаете корм, и тут в один прекрасный день вы идете, и он не идет к вам. То есть об этом уже стоит задуматься, что с кроликом что-то не так. Следующий момент: кролик трясет головой. И получается, что вот такими вот движениями, как будто пытается что-то стряхнуть, что-то ему мешает. Если вы видите такую картину, что кролик сидит и вот так вот головой из стороны в сторону трясет ушами, будто что-то сбрасывает, соответственно, берем этого кролика и начинаем смотреть. Также, если ушной клещ начинается у кролика, он начинает задними лапами чесать себе уши, царапать, как будто пытается что-то выцарапать. Вот так, царапает. Соответственно, тоже, если вы видите такую картину, берем этого кролика, давай мы тебя посмотрим, и прям вот сюда, глубоко начинаем смотреть. Там, конечно, темно. Берем фонарик и прям светим так, чтобы до самой чуть ли не ушной раковины вглубь. Потому что ушной клещ, он начинается оттуда. Он не отсюда начинается, не отсюда. Он с самой глубины начинается. Поэтому просто так, когда вы, например, покупаете кролика, да, и вы вот так вот посмотрели, вроде ничего нету. А на самом деле, если взглянуть чуть-чуть поглубже, вы все обнаружите. Еще один момент, как можно обнаружить ушного клеща. У кроликов, у которых стоячие уши, не вот такие, а стоячие, то есть вот они стоят, и если у него вдруг начинается ушной клещ, одно ухо он подгибает. Соответственно, здоровое ухо стоит, а то ухо, которое у него начинает уже ушной клещ, он его просто вот так вот подгибает. Если вы видите также такую картину, берем этого кролика и смотрим. Если все-таки вы обнаружили, что у вас есть ушной клещ, незамедлительно изолируем данного кролика подальше от основного поголовья в отдельную клетку и начинаем проводить ему лечение. Мы также в свое время попались на нехорошего продавца, и к нам приехал кролик с ушным клещом. Еще, кстати, хочу сказать продавцам, недобросовестным продавцам, которые поступают так, отправляют кроликов и не смотрят их,
мой вам совет. Прежде чем брать деньги, отправлять вот такой вот некачественный товар, вы сами смотрите, что в вашем хозяйстве. Прежде чем отправлять, нужно смотреть, что вы отправляете, чтобы не упасть лицом в грязь перед покупателем. Ну и, соответственно, не получить отрицательные отзывы от него же. Вот. И все, и получается, к нам приехал кролик, мы его посадили в карантинную клетку подальше от основного хозяйства. И пошел его кормить, и смотрю, у него вот так, как я уже говорил, одно ухо стоит, второе лежит. Мне это не понравилось, я вытащил этого кролика, мы заглянули вовнутрь, опа, а там только-только начинается клещ. Ну, соответственно, принимаем меры к его лечению. Что мы для этого используем? В своем хозяйстве мы используем два препарата. Первый это укол Ивермек, а второй это спрей. Сейчас я вам покажу, как мы это делаем наглядно. И когда мы обнаружили ушного клеща у кролика, который к нам приехал, мы тут же поехали в ветеринарную аптеку, и ветврач нам посоветовал сделать комплексное лечение, то есть это уколы Ивермек, спрей Ивермек, ну и соответственно витамины, плюс немножко поднять ему иммунитет. Как все мы прекрасно знаем, когда кролик болеет, иммунка у него падает, снижается аппетит, и чтобы у него все было хорошо, мы сделали вот такой вот комплекс. Вот сейчас я вам покажу, как вся процедура проходит. Уколы, ну, соответственно, понятно. Ставим укол, далее берем Ивермек спрей, оттягиваем ему ухо, но прежде чем прыскать, надо ухо, соответственно, очистить. Берем ватные диски, берем 3% перекись, вычищаем все корочки, докуда дотягиваются пальцы. Если пальцы не дотягиваются и там еще глубже, берем ушные палочки с ваткой, также обрабатываем их перекисью и вычищаем все, что в общем здесь есть, все это вычищаем начисто. Ну и соответственно потом опрыскаем Ивермек спрей. Прыскаем спрей не в одно ухо, а в два уха. Даже если во втором вы видите, что у вас вроде бы как бы чисто, прыскаем в оба уха. Давай покажем, как мы прыскаем. Все, и прям вон туда пару прысков мы делаем в одно ухо. Ну и соответственно туда поглубже и во второе ухо. Через пару дней все повторить. Вот. Что касается, если вы обнаружили ушного клеща у основного поголовья среди других. Соответственно, как я уже сказал, больную особь изолируем, всех остальных мы просматриваем. И если вы вдруг не уверены, что есть у вас там ушной клещ или нет, пробрызгайте всем уши близ сидящим кроликам для профилактики. Ну, естественно, просмотрите их абсолютно всех. Ну а тех, кто сидит рядышком, всех опрыскать. Посмотрев это видео, теперь вы точно знаете, как определить на ранней стадии ушного клеща. Ну и соответственно, как его лечить. Не запускайте кроликов, смотрите их чаще. Здоровья вам, здоровья вашим кроликам, не болейте, все будет круто. Пока-пока.